О, писаки, бумага, бураки, ничего про нас не пишут, угары, тихоники, а? И правильно, лучшая реклама – это скандал! Эй, ты снова ничего! Зря ты подрался. Сегодня в програмі красивый я с медным чайником Дайте нам гроши, бо мы хороші. Новые пригоды Шерлока Холмса и доктора Ватсона Новины от Шандровича. Жизнь замечательных людей Бедность и порог починай ему наряд! <Слухи> Это надо отметить! Итак, сегодня у нас две новости. Поганая и дуже погана. Тобто, наряд у нас больше не будет. Ha, ha, ha. Ой, у меня такая и Вот сегодня приходили двое из комиссии по борьбе с будь-якой деятельностью. Пришли и меня запитали, а у вас гроши есть? Я ж не дурный, я знаю, что говорить. Я говорю, что гроши? Ой, а что это такое? Мы ж ми ці ніколи грошей не бачили. Мы ж на ентузіазмі роботи, И на двух картопельках. И то одна гнилая. Ау! У людей обмурки голодні почали. что-то в ефірі. <реклама> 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 А-а-а! Актории на работе собаку съели, и мне теки хвост залишили. У режиссера навить крана нема! Крана нема! И мраморную джакузию первым на пятый поверх, вот этими ручками! Ой, какие ему золина Вони они спрашивают, а яка у вас техника? Что кажу? Да яка у нас техника? Нашу братку знімає камеры, на которых це братья Люмер бавилися в дитячому саду. -а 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 -а. Мы же пленку проявляем в курице, в якому еще свиньи едят и, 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 и вечно заважают.

Бассейн поломался и протекая. Прямо в третью квартиру. Я прошу вас, дайте гроши, дайте. Бо оператор пришел по магазинах гвозди просить, чтобы в объектив прибыть. <smakes> и комиссия говорит, а да, черт это нам, ты шоу, которому грошей нема, техники нема? Режиссера уволили. <говорит> Шо? Меня, я, я, а, что? Закрытый не закрыты! Закрыты по техническим причинам феврально творческого обещания. Не и причать а! И пошла, пошла комиссия. А, и пришла, А, Индина, ты не надо. И и ходит друга комиссия. Комиссия по финансам культуре и по культуре и финансам. И говорят, а ну, где у вас гроши? Я говорю, что? Гроши? А -а -а -а. Я же в цене, я уже опытный, я говорю, Грошей у нас видимо, не відимо! У настільки грошей, що свині їх не клюють і кури не їдять. Ай, настільки грошей, що от об жорстко сити і обороті бувають. Настільки грошей, що навіть акторам повисілі зарплату, так вони взяли і котіру морду набили бо все. ці гроші не можуть. А вони кажуть, от і добре. бо вы нам должны. И завтра придем и опишем ваше имущество. О! А? А? Они опишут наше майно. <laughs> Дурачки, зараз придут два корреспондента, заберут у нас имущество и опишут его в лазета. <laughs> <laughs> бо нас так и любят. Що хотять все про нас знать, навіть яке у нас майно. Ха -ха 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 -ха. Ай без майна творчості не буває. Тому я заховав найдорогою, що у нас є, це наш рейтинг! Я нікому його не віддам, та й нашого шоу не бути, але рейтинг це наше. Я навіть не можу уявити, Як я пісні нікого не буду бити по морді! И вы все пидоты на панель, чтобы штукатурить яйцами, цементом чтобы злопасить. А поки цього не случится, пожалуйста, швидко, без В всі по рабочих сетях, як раки, співати свою лебедину і песню. Хе-хе-хе! Мои кнопочки! <губ> <губ> ну шо, прихнем стариной? Ну давай, восстань! Ого! Прибавишься! Ах, пресно! Будете описывать и мой творческий метод! Слушайте, а я в ломбарде вас не бачу. Ну, ка и шарика закладывай. А, ну ладно. Вот. Жму кнопку! А, ой, ай, стой! Куда ты будешь? Стой! Вот воно! Ты ж мое орудие производства! Ну, ничего. у нас есть второе орудие. Ого! Второе орудие! Огонь! от себя обстоятельства. Но ничего, современный гений и без шарив может объявить сериал про обнищавшего сыщика Шерлока Компта и его доктора разорившегося Ватстона. Каким осталась одна надежда про Хвестер Мориарти, которого надо снимать и сдать в ломбард. хе доктор Ватсон, вы не скажете, где сейчас находится великий сыщик Сетеремена народу? На Бейкер-стрит! У себя дома, мистер Хлоп! Доктор Ватсон, лекаря вызывали? Нет, мистер Холмс! А что, слесарь пришел? Это, наверное, миссис Хадсон вызвала. У нее на кухне протекла дыра. Подлой, ли кто-нибудь то? Нет. Ватер, вы заметили, как я умею с него Нет, хул, не заметил. А как вы это умеете? Да, Ватсон, вы заметили, как я потрясающий в каждом вопрос. Во мне умер гей, актер! Нет! Во мне целое кладбище! Великий с Ух ты! Как интересно, Хом! А чего они умерли? От жабы, Ватсон! Их всех задавила жаба, когда они увидели мое мастерство! О, хотите, я вам покажу небольшой интерес! Конечно, Хо! Тогда смотрите, я сейчас выйду и перевоплощусь в миссис Хатт. <свист> <свист> Ух ты! Грандиозно, Ком! Почти как настоящая миссис Хадсон. Только вам нужно еще немножечко поработать над физиономией. У настоящей миссис Хадсон физиономия еще отвратительнее. <свист> Видно, один из актеров, которые во мне умерли, был комедиантом. <связывая> Боятся! <связывая> <связывая> Хотя и в серьезных ролях мне тоже нет равных. Хотите, я для пойду замаскироваться под ужасного профессора Мариарти. Да-да, да так, что же он не отличит меня от тебя. Не может этого быть. Одну минуточку. Ух ты! Это удивительно, Хун! Чудовище как настоящее! Если бы я знал, что это не вы, я бы никогда не подумал, что это вы! но и наоборот! Подеваться, никак не могу найти. ни мои арте, вы его не видели, а вы... Не верю? не не Ну, работа, конечно, хорошая. Но все равно нужно еще чуть-чуть поработать на добре. Пацан! Холмс, это я! А это настоящий манер! Холмс, ну где вы видели такого Холмса? Где ваша скрипка, ваша трубка и ваша баты? Холмс, когда вы изображаете Холмса, Голову нужно поддерживать чуть-чуть руками и на И меньше, меньше интеллект. <связать> мне умер великий режиссер. Жаль только, я не знаю, где его могилка. Эх, если бы я не зарыл своего таланта в пипетку, я бы вам показал сейчас, где Шекспиры зимуют. Но ничего, я еще кое-что могу. Умирает зенот. <звы> <говор> <говор> Мансон, так каждый доктор умеет. А вот вы могли бы изобразить старый добрый английский стул. Что? Старый добрый стул! Да! С гнутой спинкой! С гнутой спинкой! Слабо? Расплюнуть! Другой вопрос! Выйди! Вас это и вас! Обворовать меня! Самопричатие но из всех обворованных сыщиков, Какая она! Нам, будь ласка, тау и бекон а выедол. А ничего же нема. Уж заглянем в скали. То есть э, добрые люди все забрали. А нам сдается, Еще есть. Значит, ты уже все державные войны, значит, пора брать. А что такое? Зараз я воруют. ворует, кажется, мы еще в закон. Кто ли буду воровать? В нас, может меняется программа, бо мне принесли новый текст. Помогите, ради бога, мы сами не местные. Це сериал про путешествие. Estou de Хорошо, смотри. много денег и положить их на свой счет в банке. <звы> Наконец-то принято решение об усилении кабинета министров. Кроме министра без портфеля, проходит входит министр без тебя и совести и министр без телефона. <звы> Открытие века сотрудниками налоговой инспекции по 305-й эстетики. Отнятие суммы навсегда. Бо ми так а -а -а. голі. Нас не залишилось, крім шкулі. І рейтингу на <наврез! твестит> а, а який голосисти рейтинг? Он нам і що понадобиться? Ми з фінансової подполі уйдем і будемо там робити шоу. А браво этим великою голодною тулею. Прощай, товарищ! Я тебе в Лонбарту Керку Я твой Самую большую комнату в квартире занимали первый новый русский Савва Морозов, его супруга Бояриня Морозова и их сын Павл, тоже морозов. Чтобы соседи не видали, как широко он живет, днем он жил узко, а своим богатством пользовался ночью. Батюшка-царь, часто по ночам подглядывал за Морозовыми в замоченную скважину, пытаясь поймать их на горячую. Иногда он неожиданно входил к соседям и просил то мазь для скипетра, то денег для державы. Но Морозовы при его появлении сразу же клали зубы на полку и доставали оттуда свою неприкрытую бедность. Савва садился с протянутой рукой пытаясь закрыть телом золотой стул. Паярина начинала делать рубище из топора. А Павлик под граммофон плакал голодными слезами в голодный обморок продолжалось до тех пор, пока Сава Морозов не отобрал у сына за плохое поведение толстую золотую конфету работы Фаберже. За это сын начал делать ему пакости и класть их в горшки с золотом. Сава с женой по очереди непрерывно пароли сына и в конце концов совсем распороли. Здоровье мальчика не выдержала справедливости, он раскаялся и рассказал батюшке царю, что в подушку зашита золотая селедка, которая воняет, как настоящая. Ночью к Морозову наглянула его императорское величество с понятыми и конфисковала все излишки, включая начальный крест и обои торжествовал потому что в тот момент у него еще были зубы но утром к нему пришли папины кулаки и зубы навсегда покинули храброго мальчика Пришла глупая информация, что меня теж конфискуют и сдадут в ломбард. А -а -а -а. Ничего у них не вийде, потому что меня охраняет Римфис. Давно сказали, что редкостный козел. То есть, вы не раньше, не хвилюйтесь, скоро повернут. А -а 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 -а. Из всех болячек, которые чатуют на людину, наиболее невеликовая хвороба — это злидні та злобные Якщо Если в вашей аптечке есть большая лопата, Спробуйте поковирятись на городі, може, знайдете скарб. Але досвідчені фахівці з питання злидні все ж таки вважають найбільш ефективним, що вам на голову раптово впав з неба багатий дядечко з багатої Америки з величезним мішком грошей в одній руці та заповітом у другій. Я свинячка из Америки, которого украли теаны и выучили на миллионера! Когда я помру, все миллионы будут твоими! Ха-ха-ха! Нам некогда ждать милости от природы! Дядюшка, вам много. Ты хочешь Три инфаркта подряд! Зря мы снялись на телевидение! Эй, эй, эй! Да, а все почему? Потому что рейтинг сохранили! Ай, эй, эй, эй! Але два-три дядюшки в неделю для рейтинга никому не помешают! Эй, эй, эй! Эй, заканчивай передачу! А у меня еще есть поросенок, фаршированный изумрудами. А кому что не понравилось, то я хочу напомнить, что наша программа – великое мистецтво, а не какой-нибудь там американский доллар, что всем нравится. До